Прикол был, знаете, когда вот так учитель сидит, а потом почему-то вот его все так заебал, что у него распрямляется лоб. Вот так, что-то, я не знаю как. Но это реально какая-то фишка учителей. Они вот так... И начал: Стукалов! Нет, начинается это все Почему вот это. запахло говно? Начинается вот так. Ай, я не понимаю. А мы не хотим. А доколе это будет Ага. продолжаться? Я уже говорил. И не раз. Блин, да, вообще быстро начинаешь мимику считывать, да, в школе, вот с родителями, с учителями. Да. Не, ну это крайне, я понял, что это крайняя степень, когда она вот злая, а потом прям... Она сама понимает, хули я злюсь, блядь. Я взрослый человек. Передо мной Осознала, да, просто тупые передо мной дети. будущее страны. Да чем я занимаюсь?